Приветствую на нашей науке. Как успехи? Рад был с вами пообщаться. Наемник, давай быстрее. Ты совсем недалеко от стрелка. Наемник, прекрати погоню, иначе погибнешь. Тут не хрен лезть, куда не приглашают.
так что остановить меня не получится. Я все равно попаду в центр зоны, чего бы мне это ни стоило. Сигнал стрелка пропал. Мы упустили его. Он ушел в сторону выжигателя. А там и до центра зоны недалеко. Для нас путь через выжигатель без прототипа — верная смерть. Единственная для нас возможность догнать стрелка — пройти через Лиманск. В сторону города ведет тоннель, он сразу за мостом. Это единственная известная дорога в город. Опустить мост можно только с другого берега, но его контролируют бандиты. Елки. Ведь должен быть какой-то способ перебраться на тот берег. Может, есть другие варианты, не только мост? Так. Если кто и поможет попасть в Лиманск, то только лесник. Говорят, этот старик может найти безопасную тропу даже там, где раньше не бывал. Лачуга старика находится на окраине рыжего леса. Наемник, найди лесника. Одни мы не продержимся! Быстрее!
Ну, привет. Ну, рассказывай давай. Рванули! Шевелись, ну! Ну дайте же вы времени поесть, а? Только я подремать собрался. Эх. Все, можем больше не прятаться. Парни, не расслабляемся. Можно передохнуть маленько. Подождем еще, для гарантии. Возможно, еще не все. Парни, не расслабляемся. Всем спасибо, все свободны. Ну что, подождем еще, для гарантии. Можно передохнуть. Еще немного подождем. Подождем еще. Расходиться, ждем. Парни, не расслабляемся. Ну что, подождем еще, для гарантии. Можно передохнуть маленько. Рванули! Мы лучшие. Как мы им, а? Ах, и что я маленьким не сдох? Ну что такое? Опять? Все на позициях. Ждем твоего сигнала. Не расходиться, ждем. Большое тебе человеческое спасибо. Будешь где неподалеку, милости просим на нашу базу. Отблагодарим. Спасибо, друг. Ох, мы ими вломим.
Какие новости, сталкер? А такое слышали? Заходит кровосос. Время дорого. Рассказывай. Кровавую Мэри мне. Ну, бармен, как положено, сок наливает. Что молодо-зелено? Чего ты тут ищешь? Какая дорога привела тебя сюда? Об этом ты не такой, как все. Большой жаль, сходи на военные склады. Там на... Не забывай старика. Ну, значит, подваливает один мужик к сталкеру. Спокойно. Чем могу помочь, сталкер? Дай-ка мне щенка в цепи собаки. Сталкер ему. Ты сдурел, что ли? Жить надоело. Он же тебя в секунду порвет. Да ты не понял, говорит мужик. Я же не тебе, я теще, на подарок. Какая дорога привела тебя сюда? Доброго пути, сынок. Погода, погода. Что ж ты такая переменчивая? Опять дерьмово. Ну рассказывай, я весь внимание.
нам сегодня плестись. Сейчас бы дома оказаться. В очке, да с книжкой толковой. Всем, кто нас слышит, прием, черт. Попали в аномалию, не можем выбраться. Мы как в клетке, пространство замкнулось. Куда не пойдешь, не можем уйти из этого места. Приборы совсем сдурели. На горизонте вроде бы видим город. Наши координаты 5, 1, 10, 3, 1. Всем, кто нас слышит. сказать, у человека заветная мечта. Полетел. Что молодо зелено? Какая дорога? Не умни, я тебе... Да, координаты нужны, я уж... Доброго пути, сынок.
скучать. Какая дорога привела тебя сюда? Даже не верил, что еще раз, когда найдешь перед прямой дороги тебе, парень.